Дорогие друзья, вот мы снова вместе у этих камней. Эти камни – это diese Steine, наши das sind unsere Verwandten, unsere Bekannten, unsere Freunde, einfach Menschen. Я думаю, что, может быть, самое главное для этих камней, und ich glaube, das Wichtigste für diese Steine heute ist, помним, dass wir uns вместе, erinnern, когда люди дерзнули пойти против Бога. Бога, который создал прекрасный окружающий нас мир, который создал людей для счастливой жизни. Мы вспоминаем годы, когда некоторые люди возомнили себя богами и решили, что они могут вершить судьбы мира. Один из вопросов был вера после катастрофы. Вера людей в то, что справедливость с нами, Всевышний с нами. И чтобы поддерживать эту веру, нам нужна память о том, что произошло с нами, что произошло с нашим народом. Бамало души мудогурим, кизухара тьемасхирим, лишмов некрейну в душе, шехалхуле оламам. Анна барархамим, хастерей бецелю кнафеха леоламим, утрор битрор хаим и тишматам. Адонай гу нахалатам венуху бешалом и шковам, венумар. Амээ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 э